Пожар, обвал, смерть, мусорный коллапс, скандал. Всего за несколько дней львовская свалка подняла вонючую проблему всей страны. Сейчас у Украины просто путоны смети. Вместо того, чтобы решить проблему по-европейски, то есть переработать мусор, местные чиновники ждут откатов от инвесторов, готовых строить заводы. Приходится минимум на пропозиция в день по будивництву переробного завода. А к нелегальному бизнесу сортировки мусора привлекают ромов. Много у вас тут едитов, так? Да? Работаете тоже? Ага, ну ясно. А, ну, так, как бы, знал, что в селе там никто до вас погано не относится, там не, не А купляют у вас то, что вы сортуете в селе, да? На вредном, но очень прибыльном бизнесе переработки гудронов зарабатывают неизвестные люди. Тут... Не не Добрый, все, все, я, все, я, я не снимаю. И никто не думает, что это даже не проблема, а экологическая катастрофа, которая уже уничтожает природу. Тут стався прорыв гудронов, Які незаконно добывали и продавали. И убивает людей. То це это органы дыхания, хворобы, системы кровообуха. Мусор как способ заработать и одновременно уничтожить. Смотрите только в секретных материалах. Вот так выглядит монстр, взлелеенный равнодушием людей. Мусорная лавина словно персонаж из книги Стивена Кинга. Эта огромная свалка Европы расположена всего в трех километрах от Львова. Сотни тысяч тонн кубометров бытовых отходов размером с 13-этажный дом нависли над городом. И это хорошо видно на фото. Сотни километров гудронов и инфильтрата, загрязняющих грунтовые воды и почву. Далеко не полный перечень проблем, которые окружают жители Львова и близлежащих сел. Об опасности предупреждали не только перепуганные жители. Ека служби суди годами запрещали рядської власті експлуатувати свалку і обвіняли последніх в безответственності. Були навіть рішення органів СЕС з приводу обов'язку закриття сміттєзвалища через те, що він не відповідає вимогу щодо безпеки санітарно епідеміологічного благополуччя. Були наскільки нам відомо, і рішення судів про те, що сміттєзвалище треба треба закрити зброзати лівійсь міську раду закрити сміттєзвалище. Вас це удивить! Но, несмотря на то, что грибовицкая свалка незаконно разрослась на десятках гектаров плодородных земель до настоящего эко-бедствия Европы, ее владельцем являлся ЛКП Збиранка. Которая в свою очередь подчиняється рядської власті Львова багато вже рішень приймалося і судами і відповідними органами, що не можна так довго експлуатувати сміттєзвалище його треба закрити, рекультивувати. Але ну, бачимо віз на сьогодні і там. І звичайно, що питання по рекультивації грибовецького сміттєзвалища це в першу чергу обов'язок э, львівської міської ради, бо це є комунальне майно і біда, який предупреждали жителі Так і случилась в начале юня. Пожарні звісно, приска. Происхождения... На свалке заставил десятки спасателей выехать на место происшествия. Безо всякої хімічної захисту МЧСники тушили огонь, різкує собственною життю і здоров'ям. Це спровоцирувала возмущення в окруженні спасателі, ані на грані пікетів і ні даром, увіряють екологі. Щоб убезпечити зараз перебування і ліквідаційні саме роботи, рятувальні роботи тим хлопцям, які є зараз на сміттєзвалищі. тому що від одного фозгену, який э, виділяється від спалювання низькотемпературного, э, наприклад, э, З самого пенопласту, который є будівельним материалом, можно от третього вдыху просто померть. А потом случилось непредвиденное. Сход лавины мусора размером с 13-этажный дом, который не предусмотрели спасатели и о возможности которого не предупредили владельцы, похоронил троих пожарных и одного эколога. Несколько дней напряженных поисковых работ. Пожарных нашли, а вот эколога... Пресловутого ЛКП «Сбыранка» пока нет. Львов в трауре. Последний раз звуки спасательных сирен прозвучали для 32-летнего спасателя Андрея Вненкевича из Жовквы, что под Львовом. И несмотря на то, что официально пожар потушили еще в начале июня, Огонь вспыхивает снова и снова. Частично мусор тлеет до сих пор. МЧСники привлекают авиацию, сбрасывают сотни тонн воды во избежание масштабного пожара и провокации возможных сдвигов других мусорных лавин. Огромные облака черного дыма идут в сторону Львова. Экологи советуют людям закрывать окна и меньше находиться на улице. внаслідок наслідок займання на сміттєзвалищі в атмосферу викидається. Атмосфера забруднюється надзвичайно токсичними канцергенними речовинами. Це і діоксини всім відомі. Це бензопірени, це феноли, формальдегіди, це фузген. Якщо, наприклад, займається той самий пінопласт в атмосферу, атмосфера забруднюється фузгеном, отруйним токсичним газом. Так почему же горы мусора время от времени вспыхивают и выносят на публику пласт ужасных экологических проблем, которые чиновники игнорируют годами? Мнения разные, чиновники настаивают – это был поджог. Открыто уголовное производство. Знаете, кто подпал? Солнце. Солнце? Я чтобы милиция сделала расследование, и мы знали, кто подпал. На сьогоднішній день сміттєзвалища України займають як два дві площі Криму, і з кожним годом ця цифра растет. По почтам екологів Україна попоняється на 250 мільйонів тонн мусора їжегодна. І це тільки офіційна статистика. На Львівщині існує більше тисячі незаконних сміттєзвалищ. З часом Україна просто потоне в смітті. Крім екологічної катастрофи, така ситуація може помішати і вступленню государства в Євросоюз. На Грибовицькому сміттєзвалищі не буде ліквідовано сміттєзвалище, не будуть ліквідовані інфільтрати, які є під сміттєзвалищем. Це є первый свой поперец вступа Украины до европейской спільноти. Почему же так происходит? Ведь с 2001 года предприниматели, импортеры, производители и, соответственно, мы, покупатели продукции, уплатили сотни миллионов налогов, чтобы в государстве навели порядок с мусором. 15 лет назад Кабинет министров Украины принял постановление номер 915. Была создана государственная компания «Укрэкокомресурсы», далее переименованная в «Укрэкоресурсы». Ее направление работы – разработка и организация внедрения системы сбора, заготовки и утилизации отходов, в том числе использованной тары и упаковочных материалов, как украинского, так и импортного производства. Том же 2001 приказом Мінекономіки номер 224 обязали всіх імпортерів, які ввозили товари в тарі і упаковки, платить утилізаційний сбор. Будь-який товар, який в'їжджав в Україну, не міг в'їхати на територію, не міг розмитнитися, якщо не був наперед сплачений ну, якийсь податок, умовно кажучи, на упаковку. Еще одним документом, совместным приказом Минэкономики, Министерства охраны окружающей природной среды и Государственной таможенной службы Украины фактически была введена монополия. Всех предпринимателей обязали пользоваться услугами исключительно Укрэкоресурсами таможня не пропускала товары в Украину без уплаты предпринимателями пошлины за организацию сбора, заготовки и утилизации тары в упаковке. На это госпредприятия хлынули деньги. Предприниматели платили огромные средства. За килограмм тары и упаковки стекла – 15 копеек. Дерево – 20 копеек за килограмм. Картон – 35 копеек за килограмм. Жесть – 40 копеек за килограмм. Пластмасса 85 копеек за килограмм. Алюминий и фольга 1 гривна 10 копеек за килограмм. Растамаживались десятки тысяч фур. За год у Крека ресурсы собирали сотни миллионов. Очевидно, что предприниматели закладывали свои затраты в стоимость продукции. Так почему же до сих пор в государстве не наведен порядок с мусором? Ресурсы подписывали акты, чтобы выполнить работы, но ни одного мешка Жодної картонної коробки, ні жодного разу, ніякі ресурси не збирали і не переробляли все доволі просто. Государственна монополія на самом ділі обдирала простих українців. Реально, це було не збір коштів для того, щоб переробляти сміття, яке от як виявляється, воно засипають гори, які дійсно реально треба. Це просто знайшли спосіб. Поставити шлагбам на потоці товару група людей, які от спеціалізувалися на умовно кажучи сміттєвих коштах. Підприєматі це називали саме корупційною схемою по витягуванню средств із своїх карманів. Ці сотні мільйонів гривень, безумовно, що не були нікуди потрачені на переробку сміття, не була жодна установка реально працююча, закуплена. Збирали кошти на утилізацію, мали віддавати ці кошти на сміттєзвалище, на сміттєперероблі заводи. На жаль, ніхто цих коштів не бачив і ніхто ніколи не чув, щоб якісь кошти виділилися хоча на львівське сміттєзвалище, яке найважче. А це були неймовірні суми грошей. И, соответственно, это коррупционная складова, велика государственная коррупционная складова. И эти деньги текли в правильном направлении. Но, конечно, только для близких кормушки чиновников. К примеру, только в 2011-м у креко Ресурсы купили за 600 тысяч гривен Toyota Camry и Hyundai H1. Госфининспекция установила, приобретение этих иномарок в финансовом плане предусмотрено не было проверки госфининспекции находились систематические хищения денег на предприятии. Схемы банальные и просты. Схема номер один. За сотни тысяч гривен покупали мусоровозы. 325 тысяч за один. А после передавали их в аренду частному бизнесу без договоров. Соответственно, плата на счета предприятия не поступала. Схема номер два. Штат персонала слишком раздут. Даже после Майдана он не уменьшился и составлял 261 человек. Ориентировочный годовой фонд зарплаты дотягивал до 13 миллионов гривен. Схема номер три. Мертвые души платили зарплату тем, кто на самом деле не работал. Схема номер четыре. Закупка оборудования по завышенным ценам. Даже если это было, это, так было для того, чтобы малювати картинку, что вот хоть что-то делается. На балансе у ресурсов было семь сортировочных комплексов, две линии по переработке ПЭТ-бутылок и линия по работе с литой тарой. Но почти все оборудование было непригодно к использованию, не смонтировано или вовсе неисправно. А сортировочные линии, установленные с нарушениями большого количества строительных норм, не функционировали. Стратегия Украинского ресурсов была такая – Якийсь такий проєкт, зробити фотографії, розпіарити про це в засобах масової інформації і потім кинути це на напризволяще. Точно жодна лінія, так може в Києві там трошки попрацювала. Проїзводственний комплекс Техносервіс проработал в Києві недовго. Його результати просто сміхотворні. За першу половину 2014 го здесь собрали 5000 тонн мусора. 10% переработали, а остальне утилізували. І это в стране, де кожен рік базується 250 мільйонів тонн мусора, из которых почти половина твердої бытовые отходы. Заводів, які вони будували, вони так фактично і не запустилися. В Червонограді там так само цей сортувальна лінія, вони досить великі кошти вклали, не запустилася у Львові. Десь на виїзді там по Городоцькій вони теж встановлювали сортувальну лінію, встановили. как бы освоили гроши, потом ничего не запустили, выставили ее на продажу. Наши с вами средства воровали, ну просто на всем. Схема номер пять – подписание фиктивных договоров. Деньги платили за аренду помещений, которые не использовала государственная монополия. Схема номер шесть – дорогое оборудование передавали фирмам-фантомам. В итоге оно исчезло. То есть это было выключено только на папере. Все. Отмывание, просто отмывание грошей. Кажется, практически вся работа у ресурсов была направлена на отмывание. В прошлом году предпринимателям удалось добиться отмены так называемого утилизационного сбора и отмены постановления Кабмина номер 915. Благодаря стараниям тогдашнего министра экономического развития и торговли Украины Айвараса Абрамавичуса. Однако общественные активисты бьют тревогу. Скасованный... Мені здається, це тому, що одна влада пішла, було під нею, інша влада прийшла. До неї ще не прийшли ті фінанси, які вони хотіли мати. І все тут це просто змінний процес. Що це... прогнозуємо, що буде нова фірма, і будуть знову наметниці збирати ці кошти, і хтось буде знову їх заробляти. Підприємці розуміють всю складність ситуації з накопленням мусора в Україні. Ані готові виплатити за його сортіровку, переработку і утилізацію. Однак при одному слові. Утилізаційний збір це добра ідея, але, по-перше, це має бути прозорий розподіл коштів. Реально ці проблеми є, і кошти треба туди витрачати. Але ті кошти, які були зібрані, вони просто були витрачені. Ну верніше вони не витрачені. Вони десь усіли, десь там По даним української упаковочно-екологічної коаліції в страні переробляється лише почти 4% битових відходів. В Европейском Союзе эта цифра достигает 85%. Стоимость захоронения мусора на полигоне очень низкая. Если сравнивать с европейскими странами, то тонна захоронения отходов там может доходить до 1000 евро. У нас сегодня стоимость захоронения тонны отходов примерно 4 доллара. Нам очень выгодно вести мусор исключительно на свалку. Катерина Нестеренко, специальный корреспондент ТСН в Италии, рассказывает. Вывоз итальянского мусора в коммунальных платежках высчитывают на основе квадратных метров и количества прописанных в квартире людей. Отходы необходимо делить. Отдельно бумага, отдельно стекло, пластик и остальной мусор. За неправильную сортировку придется заплатить штраф от 25 до 500 евро. Мы не сортуємо, але й не виставляємо пакети. И тому кожні 3-4 дні сміття я вивожу сама. Вывозят все собранное на мусороперерабатывающий завод. И лишь ту часть, которая непригодна к переработке, а это всего 15% от общего количества мусора, утилизируют. А такому євнені, як свалка з отходами, в Європі, уже давно забули. На сьогоднішній день в Європі немає жодного полігону. Всі полігони закриваються, тому що сміттєпереробні заводи мають практично повністю весь цикл переробки. У нас в Україні теж є пару невеликих частних заводів по переработці мусора європейського образця. Это Армен Палатьян, генеральный директор мусороперерабатывающего завода в Обухове. Вот все, что мы получаем, мы все утилизируем. Э, ну, глобальное загрязнение у нас практически с к нулю. Армен признается, мусор ⁇ это очень хорошие деньги. Вы знаете, э, вот из любого бизнеса можно сделать э, прибыль. Никому не нужный мусор здесь обретает новый вид. Коробки для всего, абсолютно. Абсолютно для всего. То есть, ну, э, пицца... Там, ну, то есть вот, ну, тут специальный картон используется. О, пицца, да, да, да. Значит, используется гофротары. там, ящики из-под шампанского, ящики из-под масла, сыра. И это далеко не весь ассортимент продукции, которую изготавливают здесь и продают. На сегодняшний день мы изготавливаем гвозди, изготавливаем брикеты, которые вы видели, изготавливаем гофроящики, изготавливаем пресса различные модификации, изготавливаем пресс-компакты различные модификации и изготавливаем контейнера. То есть это то, что нам необходимо для нашей жизнедеятельности и нашей каждодневной работы. Переработка мусора – дело очень выгодное для предпринимателей, обычных граждан и самого государства. Сколько вы платите государству ежегодно? Э, ориентировочная сумма – до миллиона гривен налогов в месяц. Но почему-то до сих пор государственные чины не заинтересованы в том, чтобы давать мусору право на вторую жизнь. И украинский мусор продолжает тлеть и разлагаться на свалках. У нас отсутствуют правила. У нас нет закона, который бы регулировал все, всех субъектов, который давал бы понятные правила для людей, для компаний-производителей, для перевозчиков, для переработчиков. Этих правил нет. Все действуют не согласованно и не преследуют общую цель. В Верховной Ради Украины уже зарегистрировано более 30 законопроектов по обращению с отходами. Однако не превратят ли нардепы это в очередную кормушку для чиновников, которая аналогично укрекоресурсам начнет извлекать и разворовывать деньги из наших с вами карманов.